Друзья, всем большой привет! Как ваше самочувствие, как ваше ничего, как ваше здоровьечко? Вот мы приболели. И при первых признаках простуды, мы болеем второй день, и я вспомнила, хороший метод, как вылечить обычный кашель. Мы, слава богу, не температурим, просто кашель. Поболели практически всем. И вот я хочу показать, как я вылечиваю кашель свой. Без таблеток, а народными средствами. Итак, для начала нужно очистить и хорошо помыть лук. Затем удаляем хвостик, я не знаю, как попки. Вот. С двух частей. Лук перерезаем и нарезаем как можно мельче. Затем мелко измельчаем. Кто как умеет. Измельчаем полностью всю луковицу. Берем стеклянную тару, в моем случае это обычная стеклянная пол-литровая баночка, обязательно чистая и сухая. Затем в подготовленную банку перекладываем наш измельченный репчатый лук. Затем добавляем сахар. Я кладу 2 столовые ложки с вот такой вот горкой. И все это хорошо вот так вот его в банке прям перемешиваем. Когда все это мы перемешали, ставим в теплое место. Ну, так как сейчас отопление у нас включено, я ставлю на батарею. А также можно ставить, укутать его в несколько полотенец или одеял и оставить на столе, и буквально за полчаса лук пустит сок. Затем далее, когда лук пустит сок, его нужно принимать обязательно после еды. Ну вот, как только вы покушали, и принимаем по 1 столовой ложке 3-4 раза в день. Значит, для детей, ну так сказать, лет с 5-6 по десертной ложке
3-4 раза в день, также после еды. Для маленьких деток тогда уже по чайной ложке. Ну, я, к примеру, давала по десертной ложке, даже когда детки были маленькие. Ну, как маленькие? У меня в маленьком возрасте детки как-то так и не болели, а начали болеть, как только пошли в садик. Вот, это с 3-4 лет. Я давала по десертной ложке. Ну, а затем уже чуть повзрослели, давала по столовой ложке. Ближе к 10-11 годам давала спокойно по 1 столовой ложке. Но чтобы производить такое народное средство в домашних условиях, лучше посоветуйтесь с вашим лечащим врачом, чтобы потом ко мне не было никаких претензий. Я никого не принуждаю, никого не заставляю повторять именно так, как я делаю. Я просто делюсь своим опытом, своими знаниями и буду, конечно, признательна и благодарна, если вам мое видео стало полезным. Вот. Ну вот, в принципе, и все. Сок пускает лук очень-очень быстро, благодаря сахару, но можно использовать мед. Это уже, как говорится, по усмотрению и на любителя. Конечно же, есть некоторые противопоказания, которые изложены в специальном формате на специальных сайтах. Если кому интересно, можете зайти и посмотреть. Вот, в принципе, и все. Встретимся, я покажу, сколько сока пустил лук. Как хранить? Когда только, когда лук пустит сок, то нужно хранить в холодильнике. Но перед тем, как принимать, то нужно достать из холодильника, либо же немного разогреть, подогреть, чтобы оно было тепленькое, потому что холодное ни в коем случае принимать нельзя. Вот. Либо же пусть оставить на столе, пусть немного потеплеет и приобретет комнатную температуру. Вот. Значит, хранить не более 2-3 суток. Лично мои дети уже за 3 дня кашель исчезает. Ну, остается там немножко, но уже не такой, как на первых днях. Вот. Не болейте, желаю вам крепкого здоровья и всего-всего самого наилучшего. С наилучшими пожеланиями я, Алина, и мой канал Новинки от Алины. Всех вам благ, пока-пока, увидимся. До скорых новых встреч на YouTube. Обязательно убираем ложку, я забыла сказать, и накрываем крышкой. И затем уже ставим в теплое место для того, чтобы лук пустил сок. Обязательно банку закрываем плотно крышкой. Вот так вот еще можно встряхнуть. Вот. И ставим в теплое место. И затем можно уже принимать. Вот посмотрите, сколько сока пустил лук. Это не считая того, что банка стояла просто на холодной батарее, потому что сегодня у нас отопление почему-то отключили. Трубы холодные, не греют. Кто его знает, что случилось. Может, где-то какая-то авария. Вот. Так что ситуация не порадовала. Но все равно вот сок есть. Мы уже пили.